Вітаємо на каналі майбутнє. Сьогодні у нас в гостях астролог влад Рос. Я да, дорогі друзі. Я не тільки підказую ваше будуще, але й способен його змінити. Силочка під описанням цього відео на мой сайт. Заходіть влад розкомії, а по Viber, по вайберку зв'язатися. Без проблем. Яким буде цей тиждень для України? Вже закінчився коридор затемнень. Ну, я бы так не сказал, что заканчивается коридор затмений. Он только <laughs> в самом развитии на этой неделе. И только аж 21 сентября у нас он может закончиться. Поэтому целая вот такая неделя у нас связана с этим коридором затмений. Да, до конца этой недели, до, до воскресенья, а вплоть еще и до понедельника, 22 сентября, аура затмения будет действовать. Да, и только в праздник Сиде она уже уйдет от нас. Это когда солнце когда ночь и день сравняются по всему миру, по всему миру да, осеннее равноденствие, вот тогда немножко в праздник Сиде все это будет расходиться, и начнется астрономическая осень. Поэтому, кто вам говорит, что осень началась 1 сентября, это неправда. Астрономическая очень осень всегда начинается в день осеннего равноденствия, 23 числа. Вот поэтому сейчас этот период без пер пер перспективы, ну, хотя бы по, по той причине. Кто бы ни с кем не встречался, не звонил, куда бы ни ездил. Какие-то переговоры Зеленского с Трампом или еще что-то, неважно. Не да Да сами вы, даже если вы откроете сейчас какую-то фирму, она просто пшик из нее получится, понимаете, в чем дело. Вы откроете свой какой-то новый сайт, все. Откройте YouTube-канал, не будет действовать так, так, как бы вы хотели. Да. Но и самая опасная ситуация у нас вблизи 21 сентября – да, не советую даже летать самолетами, либо ездить куда-то в поездки, тем более какие-то сложные ситуации могут быть и на границе, особенно 20, 21, 22, 20, ну вот, вот эти числа, да, вплоть до 23 сентября. Поэтому, дорогие друзья, раз действительно очень трудная, критическая неделя э, взаимоотношений э, ожидается, да, и, вы видите, уже даже Москва выходит из переговоров. Но если это происходит... значит, значит, на, значит, В середині точки к этому не кетимуліти. Сегодня они вышли из переговоров, завтра зайдут. Чого очікувати під час сонячного затемнення 21 вересня та після нього? Чи можуть відбутися якісь важливі події для України? Ну, Я можу сказати, що от, е, слишком такого важного. От, е, от, Категорического не может происходить, пока Марс не, не, не уйдет из кровожадного Скорпиона. Пока Марс, бог войны, находится в кровожадном Скорпионе, это планета смерти, разрушений. Пока он будет там находиться до ноября месяца, да, а точная диспозиция его выхода – это 5 ноября, где, друзья, как раз будет королевский градус, решить вопросы и окончание войны, наверное, будет невозможно. В любом случае, она уже могла закончиться еще в мае месяце, когда Сатурн был в нулевом градусе Овна. Потом в нулевом градусе Овна Сатурн был 1 сентября, пока, значит, Лили Путин не съездил в Пекин, да, уже там и Аляска была, и вроде бы все было на мазии, и прям многие уже воспевали и пели мир там, и третий раз уже Сатурн будет в нулевом градусе Овна в феврале месяце 15 числа, 15 февраля, а 16 февраля заканчивается год змеи. Вы понимаете, это последний рубикон, когда можно действительно остановить войну. Ну и вот это кровопролитие у нас ожидается до ноября месяца, получается. Как бы, как бы не хотелось что-либо остановить, очень сложно. Ну и соединение Марса и Черной Луны, там может быть и перегон сложной ситуаций. Вплоть до применения тактического ядерного оружия. Это 20 числа октября. Если будет применено такое оружие, какой-то орешник, то это 20 числа октября. Раніше вже були точки, в які була можливість завершити війну, але ними не скористалися. Чи можливо таке у лютому 2026 року? Ну, всі знають хто підписаний на мой канал, підписуюся друзі. З каналу Ватрос спокійно, так да? в Ютубі, да. Я говорю, що крайня точка це закінчення періоду Юпітера, двадцять дев'ята год. Вот, тому, що війна почалась на періоді Юпітера з точки зріння. древнеарийской системы звезд, она же, мы сейчас можем с вами слышать, ведическая, потому что сначала была арийская система, индийцы ее забрали из Персии, потому что более древняя система астрологии была, была именно в Вавилоне, вавилонская система звезд. Ну и, значит, по ведрам вот и некие такие периоды, значит, планет были. Когда мы понимаем, помните, там все начали говорить, что вот сейчас война начнется, и это как раз совпало с периодом Юпитера. Это был август-сентябрь 2021 года. Вот тогда и период Юпитера начался. Понимаете, в чем дело? С точки зрения ведических звезд и ведической астрологии. А, и даже начали рисовать стрелочки, с какой стороны Россия нападет там, на Украину, с территории Белоруссии, с Крыма, там со всеми делами. Но особенно в это время бежали американские войски, войска из Афганистана с 1 августа. Как вы помните, все это началось... И тогда понял Путин, что он нападет точно на Украину. Вот этот период Юпитера, который находится у нас в доме войны, в восьмом доме гороскопа, в доме разрушения, в доме уничтожения, его период заканчивается в 2029 году. И начинается следующий период Сатурна, золотого Сатурна в доме финансов и денег Украины. Поэтому нам надо да, дожить до 2000. 29 -го года. Не факт, что будет э, крутома... крупнейшая масштабная война, вот которая вот сейчас происходит в 2025 году, в 2026, но стадия а то такой более-менее такой э, полумертвой войны, да, то есть заморозкой, полузаморозкой конфликт, она может продолжиться до 2029 -го года. Но самая страшная, самая вот убойная ситуация это как раз вот яркость и жаркость войны это вот осень этого года. Это уже, мы можем переходить уже на новую стадию войны, не такую яркую, как именно в этом, или в 24-м, 23 -м году, да. Ну, а остановить мы могли уже давным-давно. В мае месяце, помните, Зеленский был в Стамбуле. Выходи, подлый трус, Леопольд, выходи, я тебя жду тут в Стамбуле. Не прилетела тварь, хотя он уже практически должен был прилететь, и его самолет был этой твари э, лилипутинской в Стамбуле. А, заранее они прилетели там. Ну, последний момент он туда не прилетел. Война, дорогие друзья, реально могла закончиться еще в мае месяце. Тогда Сатурн был в нулевом градусе Луна. Но вот такие вот ситуации происходят, что звезды склоняют иногда, но не обязывают. В любом случае они склоняют уже в февраль месяц, что может все закончиться. Опять Сатурн будет в нулевом градусе Луна Точно так же, як він був в маєміці, багато експертів попереджають про посилення обстрілів найближчим часом. Чого очікувати? Які небезпечні дати У них нова спецоперація уничтожить наші всі узлові пункти железної дороги. Да? Біть тобто по ним там нашу железну дорогу, щоб ми не змогли логістикою займатися. А найголовніша задача. Потом у них возможно уничтожить Жешев, просто нанести какой-то тактический удар. Не знаю, может, он будет и ядерный. Понимаете, мы должны понимать, что Россия абсолютно обезумевшая конструкция, и там абсолютно обезумевшие люди сидят. И вот сегодня просто залетают какие-то дроны в Польшу, а дальше они уничтожают вот какие-то узлы, связанные с переброской оружия да, в Украину. Это прежде всего Жешев. Поэтому в ближайшие месяцы и туда они могут нанести удар. Поэтому у них новая спецоперация. Россия это значит, страна спецопераций. То у них спецоперация была в конце 2022 -го года нас заморозить. Они поняли, что это сделать они не смогут. Могу вам сразу сказать. В этом году тоже не удастся нас заморозить. Хотя вот уязвимые точки это Харьковская область, Одесская область, да, вот действительно там сложная ситуация, могут действительно какие-то быть верные отключения, но, но в целом будет как бы все нормально. Потом они хотели, у них была спецоперация буквально август-сентябрь месяц, вот сейчас, наверное, даже с июля, когда они хотели запугать народ, били по кварталам, просто по жилым кварталам, эта спецоперация, слава тебе Господи, уже закончилась. Поэтому вот сейчас прям бить по жилым кварталам они не будут, потому что против этого сам думать так Понимаете, в чем дело? Поэтому у них новая спецоперация. Какая у них будет потом спецоперация, это же сторона спецоперации ФСБ непонятно. Ну, сейчас понятно, что надо, значит, все железнодорожные узлы, все узлы новой почты беречь. Тут они уже ударили и по нашему известному комбинату стройматериалов, не комбинату, а магазину стройматериалов. То есть по ним тоже, по складам они вот это все будут бить. Вот сейчас у них вот такая новая спецоперация. Поэтому сам народ будет меньше страдать, но больше страдать будут узловые станции железных дорог и всего, чего касается, значит, каких-то масштабных, больших, значит, зон, где могут храниться какие-то, значит, в том числе и военные, значит, наши боеприпасы. Не случайно недавно они взорвали свои диверсии, да, на пальна железне дороги, пояс котрий до сартилерійські снаряди зафіксовано антирекорд по тривалості атаки на одне місто цими вихідними. Ніжен атакували майже добу. Росія змінює тактику обстрілів. А, ну, это был единичный случай, то есть какие-то точки, локации, может, там в Нижине, действительно какой-то склад был, на чего-то оружие или еще чего-то. Но так, чтобы они вот сейчас а, иммунно реализировали сам народ, уже не будет. Уже это переговорено с Дональдом Трампом, да и вам, Ансайд, то есть они просто бить по жилым кварталам не будут, а вот будут бить вот по каким-то вот таким складам, участкам, и, видимо, что-то там они заприметили в этом нежели. Да. Ну и самое главное, у них цель номер один, это Владимир Зеленский. Они хотят его убить, уничтожить. И, конечно, они хотят уничтожить и рядовый квартал, и Верховную Раду. И они будут бить и по киевской мере сейчас. И это все нужно отбивать нашими патриотами. Иначе, если мы не будем это делать, отбивать, а у нас можем остаться без своего руководства І без Верховної Ради, і, в общем, не буде ніяких законів, і, в общем, это будет какой-то страх і ужас. Костенку Який прогноз для Києва? Для яких об'єктів найбільша небезпека? Які дати найнебезпечніші? Ну, збилося то, що паків сильно ударили. в лунное затмение, кровавое, помните, было лунное кровавое затмение, на моем канале я сказал, что самый опасный период именно в критическую точку лунного затмения, это 6, 7, 8 числа. И в ночь в 6 на 7 как раз ударили 800 дронов по Киеву, да, ну вообще по Украине, вот это все летело, вот это вся катавася. И вот на солнечное затмение тоже будет такая серьезная опасность, особенно это 21 воскресенья, в ночь с воскресенья на понедельник. 22 сентября и в, и в ночь с 22 сентября на 23 сентября. А, Но ну, может даже это быть еще и аура затмения еще из 19 сентября с пятницы начаться. Вот поэтому вот, если будут бить ужасающе, да, именно в эти дни, а, если Верховная Рада соберется в этих числах, то по ней действительно может тоже быть нанесен разящий удар. А, как по мне, то прямые трансляции из Верховной Рады, в военное положение. Не, не, безосновательно, мне кажется, потому что мы рискуем подвергнуть удару народных депутатов. Просто а, будут сам, сами видеть враги, кто сидит в Верховной Раде. Если, если сидит их партия, да, то есть у них есть пророссийские партии, то они бить не будут. А может пророссийская партия выйти из зала, и они могут очень легко, хорошенечко ударить а, по той же Верховной Раде. Поэтому во время войны, мне кажется, не стоит делать прямые... Неважно там які там закони приймаються і бути ближчим народу, все-таки та воєнне положення, і нужно охороняти наших народних депутатів. А поэтому період сонячного сміття саме опасне період для Києва Кі і урядового кварталу. Захід має збивати дрони та ракети над Україною. Ми ж НАТО та ЄС. Ми в силах це зробити, заявили в МЗС Польщі. Чи планують збивати цілі над Україною? Вот хороший вопрос и такой символ, значит, интересно, что зуб, зубы, значит, вырывает, зубной дантист заработает и лечит зубы, короче. Да? И черная луна восходит. То есть это такой символ негативный, что они не могут справиться даже с теми дронами, которые летят по Польше, а что они могут сбить, если которые летят вдоль Украины. Они, дорогие друзья, ничего не могут. Ничего не может ни Польша, ни Германия, ни Франция. Они вообще ничего не могут сбивать, они, пока не пройдет года 2-3. Они готовы к дроновой войне, могут только быть через 2-3 года, не раньше. Поэтому ответ отрицательный нет. Ничего они не могут сбивать, ничего, от слова совсем. Просто давайте деньги Украине, давайте, у вас же Евросоюз, у вас 20, 30, 20 триллионов долларов – у вас ВВП. Дайте хотя бы триллион долларов, чтобы мы все отбивали сами. Просто снабжайте нас деньгами, и мы все сделаем сами. Вот и все. И мы защитим вас. И мы направим всех своих дронодводов в вашу страну. В балтийские страны. Наши дронодводы будут в Дании сидеть, в Финляндии. Везде будут наши дронодводы. Просто дайте деньги на дрон. Друг и все. И на дроноводы. Какие же мы тупые. Че будет сбившего допомога для Украины в Европы? С Европы, да, Америка полностью прекратит абсолютную помощь, и они даже, кажется, в ближайшее время перестанут даже продавать свое оружие Европе. Европе придется само делать оружие для нас, переходить на, на новый какой-то уровень, да. Мы знаем, что у французов хорошее оружие, британцы делают хорошо, немцы сейчас запускают свою промышленность. В общем, мы полностью будем зависеть от поставок именно европейского оружия, потому что Дональд Трамп в любой момент перекроет нам продажу оружия, потому что у него договорняк с Москвой. Вот сейчас это уже конкретно, уже четко обозначилось после их встречи в Аляске. Она действительно, как говорил Дональд Трамп, была прекрасной и великолепной, но не для Украины, не для Европы, а для его прекрасных сделок на Северном Ледовитом океане. Вот у него там все прекрасно и замечательно, а бабка договорился с режимом Леди Путина, не случайно теперь он через Беларусь полностью фактически дает возможность, снимает эмбарго перелетов с территории России и Беларуси да, в Америку, да, и запчасти для самолетов он открыл. Как ситуация с возможным припинением допомоги вплине на фронт? Вдасться втримати чи очікувати прорыв? У нас даже может быть прорыв, если будет правильное оформление финансов, денег человек, сидящий на сирне, вот такой, да, солнце восходящее из океана. Очень такие большие победные символы вот сейчас пора на астрологии. Вот сейчас падают, да, на конкретно поставленные вопросы. У Луна соединяется с Юпитером в Доме за границей. Это всегда Западная Европа, помощь там, оттуда вы можете сходить. Да, очень благоприятная ситуация. Нам главное продержаться до ноября месяца, дорогие друзья. А потом, когда начнется сейчас болото, грязь, слякоть, расисты не смогут уже так наступать, как раньше. И к весне уже мы поймем, что у нас уже будет необходимое европейское оружие. Потому что на американцев нам нечего рассчитывать. Американцы нас кинули в лице Дональда Трампа. И мы понимаем, что мы остались один на один с Европой против двух врагов Соединенных Штаты Америки и Российской Федерации. Да? Еще раз повторяю, я не ошибся, Соединенные Штаты Америки являются союзником Беларуси, как показана вот ситуация, там и запонки подаренные Лукашенко на день не его рождения, а день рождения значит, Светланы Тихановской, которая родилась 11 сентября, именно в этот день получил запонки в день, день рождения, но не своего, Лукашенко, дорогие друзья. То есть образуется коалиция со Соединенные Штаты Америки и Россия, да, против Европейского Союза и Украины. Якою будет ситуация в Беларуси? будет падение режима и новый президент? Курсинул человек со змеиным э, телом укращает быка, то есть он лавирует, как змея вот, Лукашенко, да. но как только пойдет режим э, Лили Путина в Москве, да, тут же пойдет режим Беларуси. Беларуси будет тоже, та, точно так же, как и Украина в Евросоюзе. Точно так же у меня есть и клиенты в Беларуси, которые прекрасно знают судьбу их страны, и Молдова будет в Евросоюзе. Короче, все будем в Евросоюзе, и будет граница с Китаем проходить, вот я не случайно сказал, по Донбассу, по Крыму. Да, вот, вот в ближайшее время Россия полностью станет сателлитом Китая, и Китай будет распространяться на восточные значит, области нашей страны. Вот, и падает кремливский режим и распадается Россия. Да, этот год самый лучший, всегда в год змеи падает режим Там, Значит, в Российской Федерации, уже Советский Союз, и особенно когда соединяется Сатурн и Нептун. Следующее соединение Сатурна и Нептуна в феврале 2026 года. Как только Сатурн и Нептун соединяются, происходит февральская... А, значит, она же Октябрьская революция, да, это 1917 год, помните, да, дорогие друзья, это тоже был год змеи. Годы змеи – это какие-то страшные, ужасающие, там всегда перевороты. 1905 год, год змеи. Вы же помните, что какая была февраль? Революция, в том числе, и, значит, на Потемскинских лестницах в Одессе. Помните то, что революция 1905 года? Потом убийство царя вот, Александра Освободителя, да, который освободил крепостных, тоже в год Змеи 1881 году был уничтожен этот царь. Сталин умер 1953 год тоже в год Змеи тоже был как бы уничтожен. И самое главное, что Берлинская стена тоже рухнула в год Змеи 1989 год. И а, значит из Афгана вывели советские войска свои войска да, именно в год змеи 1989 год. У нас прекрасная тема. Дворцовый переворот может быть в год змеи вплоть до февраля 2026 года. Поэтому все может быть, дорогие друзья, и в любой момент Лили Путина могут грозить. Чего ожидать Украине в 2026 году? У нас тоже какая-то интересная ситуация. Помните, у нас была ситуация с Гангадзе, да, помните, вот это тоже да, год змеи, там все вот эти сложные, трудные ситуации там возникали, то есть переходящие, да, то чуть-чуть и там Кучма не поплатился властью. Ровно через 12 лет в год змеи начался Майдан. Помните, дорогие друзья, когда наших студентов побили? Это был 2013 год тоже. Переворот и снесение, значит, в конечном итоге уже в 2014 году просто мы вынесли этого Януковича, да. И вот то же самое вот сейчас может происходить. Мы вынесем в конечном итоге это рашистские войска, которые находятся на Донбассе в Крыму. Я уверен, что и Донбасс будет полностью в Украине, и, и Крым будет украинским, да, после падения режима кооператива озера Санкт-Петербурга. Да. Как бы там они не пытались продлевать себе жизни. И для вас инсайт, это не случайно была света информация, вот так, что идут там два главных главаря, там Лили Путин, Си Цзиньпин, и они там беседуют, что можно, что они еще младенцы, можно жить до 150 лет. Это сделано только с одной и по одной причине, что Путин вечный, что его можно менять, каждый раз подбирать нового двойника. И даже через 50 лет он будет выглядеть на 70. Понимаете, в чем дело? Чтобы даже не думали менять какого-то другого, ставить двойника или тройника или Путина. Помните, была пословица? Ленин жил, Ленин жив, Ленин будет жить. Путин жил, Путин жив, Путин будет вечно жить. Вот я думаю, вот из этой концепции они как бы предполагают вот эту интересную выброс информационное поле, что Путин будет вечно, до 150 лет. І завжди буде молодим. А він такою молодою, помніте, була така піст. Алла Пугачова натякнула на масштабні події у 2027 році. Що вона мала на увазі, і що станеться у 2027 році розвал Російської Федерації на запчасті. тобто не буде вже Російської Федерації, буде Московія, буде отдільна Чечня, буде Дагестан відділення, Башкирія відділення. Ви ж ви ж когда пала Берлинская стена, 1989 год, год змеи. Ровно через два года после этого развалилась, развалился Советский Союз. На Украину, Белоруссию, Эстонию, Латвию, Литву, Грузию, там, Казахстан. Вот пройдет два года, не будет Российской Федерации. Вот она действительно светоч жизни, да. Она действительно смотрит в будущее, она прям его практически предрекает, да. И действительно, я, кстати, тоже Посмотрел с большим интересом это интервью, да, где она действительно говорит, что люди, которые сейчас управляют Российской Федерацией, я их просто не узнаю. Мы же дружили, дружили с Медведевым, он был же прекрасный, нормальный чувак. Но сейчас это же совсем другой человек. А кто такой Путин? Это вообще что-то из какой-то запредельные сказки, невероятные. Это вообще совершенно другие люди. Они были совсем, совсем другими еще лет 10 назад. Вот это она об этом говорит. Поэтому Алла Пугачева, это моя интерпретация ее прогноза, предсказывает развал Российской Федерации в 2027 году, начало развала. Вы передивлялися особистість Аллы Пугачевой с погляду астрологии? А вот интересно, что я даже знаю ее время рождения от ее Максима Галкина. Да, то есть я консультировал Максима Галкина, я тоже его рождение знаю. Мы даже недавно встречались с ним в Марбелье. А, значит, и у нее восходящий стрелец, она знакомна, она амазонка, она женщина активная, четкая, конкретная, импульсивная, быстрая. А стрелец дает возможность мудрости, вот этой мудрости мудрости, которая... И тут интересный символ асцендент, женщина в балахоне, да. человек, значит, женщина в монашеском одеянии пробирается сквозь темную аллею, вдоль которой дул сильный ветер, светящийся якер, символ спасения виден над ней. Да, или Мадонна благословляет своих прихожан, вот. То есть вот, и она вот в балахоне. Вот мы всегда видим, вот как совпадает время рождения, ее асцендент вот, с внешностью. Поэтому, дорогие друзья, узнавайте о себе, заказывайте натальные карты, ссылочка под описанием этого видео, и там будет полностью расписана ваша судьба. И действительно, она как, как монахиня, как блаженная, как человек, который постигает мудрость сверх богов, и она действительно может нести вот эту правильную постараль, вот правильное направление и мудрость, да, и она, она, конечно, четко, да, может и предсказывать будущее. Да. И если она видит, что вот вот ключевой для России 2028 год, можно в этом обязательно поверить. Да. Я абсолютно уверен, что у Российской Федерации хватит денег на войну только до 2028 года. Дякуємо Владу за цей ефір. Усі контакти астролога ви знайдете в описі під цим відео. До наступних зустрічей!